Прикликается немножко с докладом uh, уважаемого Владислава Владимировича и посвящен тоже проблеме, которая, наверное, как нельзя более мультидисциплинарной является. Сегодня у нас мультидисциплинарная конференция. Проблема боли, конечно, является серьезной мультидисциплинарной проблемой, поскольку привлекает себе интересы врачей самых разнообразных специальностей. Ну и сегодня, учитывая направленность кардионеврологическую нашей конференции, речь пойдет о болевых синдромах, которые локализуются в грудной регионе и объединены понятием допокалгия. Торакалогия – это, в общем-то, синдромальное понятие, и как любому болевому синдрому, к торакалогиям мы тоже относимся с позиции синдрома, и, следовательно, как любой синдром, он нуждается в каком-то нозологическом осмыслении, нозологическом понимании. Таким образом, и торакологии тоже мы обязаны оценить с позиции причины их возникновения, поскольку э, на, на кону, а именно если речь идет вот о торакологиях, это как никакой другой болевой синдром, требующий выявления, обязательно выявления причины его возникновения, потому что на кону уже стоять не просто состояние пациента, не просто эффективность нашей с вами противоболевой терапии, а иногда даже угроза жизни пациента. Если речь идет о кардиологиях кардиального генеза и которые вовремя не установлены, могут, к сожалению повлечь серьезные неприятности для пациента. Таким образом, установление причины является достаточно важным моментом при контактировании с пациентом, у которого имеются различные варианты параколгии. На сегодняшний день все причины можно как бы условно разделить на две большие группы. Первая группа ⁇ это мышечно-скелетные причины, которые связаны не имеют отношения к соматической патологии. И в первую очередь здесь на первый план выступает неофасальная дисфункция, а также все эти вертеброгенные нарушения, о которых сегодня говорилось в докладе Владислава Владимировича. И также же сколиотические деформации, болезни Шейерман-Мау и, и, другие какие-то вертеброгенные патологические состояния, которые обусловлены только дегенеративно-дистрофическими изменениями, но и воспалительными изменениями, метаболическими нарушениями, новообразованием или травматическим повреждением. Вторая большая группа причин – это соматогенные причины. Конечно же, это патология внутренних органов, которая может повлечь за собой и влечет формирование болевых синдромов в грудном регионе. И первое, на первое место выходит, конечно, кардиальный патология. Но данные исследования эпидемиологических не, не все говорят о том, что это самый частый вариант. Все-таки на первый план выступает патология желудочно-кишечного тракта. Но по, соци... по значимости для пациента, конечно, кардиальная патология, наверное, все-таки на первое место пойдет, потому что эта патология нуждается как можно в более быстром дифференцировке, диагностике, для того, чтобы оказать пациенту своевременное, специфическое и правильное лечение. Далее это проблемы с ЖКТ, заболевания легких. Также может возникать таракалгия, вы хорошо знаете. Это неврологическая патология, это герпетическое поражение межреберных нервов, заболевания молочных желез, беременность. И вот последний фактор ⁇ психогенные нарушения. Я бы хотела чуть-чуть подробнее сказать об этом факторе, потому что сейчас, может быть, правильнее было бы вынести его в отдельную причину, все эти как бы, психогенные расстройства вынести в отдельную третью группу причин. Сегодня, к сожалению, так сложились обстоятельства ну, в нашей стране, не только в нашей стране, в мире тоже. Еще в 80-м году был фильм «Москва за мне верит», где сказано было нет стабильности». Так вот, из-за того, что такая ситуация сложилась, сегодня психогенный фактор, он является очень важным фактором, вызывающим самую разнообразную патологию, в том числе и болевые синдромы, вне зависимости от их локализации и от их генеза. И сегодня уже четко показано, и вчера в докладе Олега Сазонтовича, и все эпидемиологические исследования, посвященные связям психогенных расстройств с болевыми синдромами разного характера, разного генеза, разной локализации, говорят о том, что то у пациентов у которых были какие-то длительные хронические стрессорные ситуации причем не обязательно в момент возникновения боли не обязательно накануне боли а даже может быть задолго до боли в подростковом возрасте а речь уже идет о взрослом человеке у которого есть там например тораккалге или какой-то другой болевой синдром так вот такие пациенты с, и с номнстическим таким соамнизом в, в плане хронических стрессорных ситуаций стрессорных факторов они значительно острее значительно интенсивнее ощущают боль и значительно легче ее воспринимают и такие болевые ощущения у них более яркие, более длительные, более интенсивные. И поэтому этот фактор обязательно необходимо учитывать при ведении пациентов с любой болевым синдромом, в том числе и торкалгемии. И потому что действительно зачастую требует, будет требоваться лечение этого фактора. А связь очень простая. Это анатомофизиологическая, физиологическая Анатомические структуры, отвечающие за эмоциональное состояние, за психоэмоциональную нашу сферу, они располагаются рядом со структурой Которые отвечают за антиноцицептивную функцию, то есть защиту нашу с вами от болевых ощущений. И медиаторы у них одинаковые серотонин, норадреналин, дофамин. И если истощается одна система за счет длительного стресса, за счет каких-то стрессорных, частых ситуаций, или еще какая-то, или просто есть какая-то физиологическая, конституциональная нестабильность, несостоятельность этих систем, такое тоже может быть. Получается, что и антиноцицептивная система истощается одновременно. И это приводит к тому, что она уже не, не может защитить защищать нас даже от привычных раздражителей, сенсорных стимулов, и это может восприниматься уже как болевое ощущение, значительно более интенсивно, чем у человека, у которого не было каких-то стрессорных ситуаций в анамнезе. Таким образом, получается, что резюмируя все эти причины, две лидирующие причины, выступающие на передний план, это соматоген, из соматических соматогенных причин, это кардиальный генез торакалгий, имеет очень принципиально важное значение для дифференциального и диагноза, и миофасциальная дисфункция, которая также может имитировать и карди... как бы потенцировать развитие некардиальных кардиалгий или имитировать кардиалгии. Однако, Нужно сказать, что и карди... кардиальная патология, и миофасциальная дисфункция могут самостоятельно вызывать развитие вот такого торакологии или кардиалгии, а также могут взаимодействовать друг с другом и как бы закручивать некий такой патологический круг, когда, например, миофасциальная дисфункция за счет или какая-то вертеброгенная патология, за счет нарушения нервации внутренних органов может приводить к тому, что сначала нарушается функционирование какой-то системы соответствующей по сегменту, а затем она в дальнейшем может привести и к развитию какого то патологического состояния в данной системе. С другой стороны, мы тоже хорошо знаем, что первично возникнув патология внутренних органов, может приводить к запуску патологической импульсации, которая движется, опять же, по сегментарным, по, по сегментарным сначала к сегментарным структурам нервной, центральной нервной системы, активирует сегментарные структуры, в первую очередь сенсорные. Это приводит к тому, что у нас появляется импульсация дальше в, по дерматому и появляются отраженные боли, которые соответствуют за зонам Захарина Геда, о которых мы знаем, с с одной стороны. А с другой стороны, активация моторных зон сегментарных тоже приводит к тому, что уже теперь по, афи, по эферентным простите, волокнам импульсы движутся к соответствующим мышцам в соответствующем регионе и приводят к мышечному спазму. Мышечный спазм, если становится длительным, это уже хорошая подготовка к развитию возможной миофасциальной дисфункции. Таким образом, мы говорим о том, что это может, при патологии внутренних органов может развиваться и вторично, и генеза, и э, патофизиология, боли. Мы всегда пользуемся правилам 3С, да, смотреть, слушать, сопоставлять. Начинаем слушать, это жалобы, те жалобы, которые предъявляет пациент. Так вот, если пациент жалуется на то, что боль наиболее часто формируется с одной стороны, носит ноющий, колющий характер, усиливается при движениях, длительных статических нагрузках, сопровождается локальным повышением тонуса в области определенной группы, что, конечно, скорее всего, генез такой боли будет миофасциальный. И в, этом смысле, и в этом случае основными поставщиками миофасальной дисфункции и про, как проявлением после этого вот таких тараколгий, которые либо являются кардиогимой, либо имитируют кардиолги, это будут большая, малая, грудные лестничные подключичные мышцы по передней поверхности, формируют болевые ощущения, и по задней поверхности грудной клетки формирующие ощущения, мышцы, поднимающие лопатку, трапециевидная мышца, ширчайшие мышца спины и так далее. Ну, это основные пути, уже тоже они были сказаны в предыдущем докладе, которые формируют вот эти импульсы, по которым импульсы идут и формируются эти болевые ощущения, которые воспринимаются пациентом. Ну, об этом было сказано, не буду заострять внимание. Теперь для дифференцировки, опять же, жалобы, которые больные могут предъявить с торакалгиями мышечно фасциального генеза, я уже говорила. Если же боль будет стенокардитическая, то такая боль будет носить сжимающий, загрудинный характер, сопровождаться чувством страха. Она, как правило, движение и статические нагрузки, а также покой будут мало влиять на изменение интенсивности данной боли, а в большей степени эта боль будет подвержена влиянию при приеме антиангинальных препаратов. Ну и, чай, и боль, как правило, не связана ни с покоем, как я уже сказала, и с длительными физическими нагрузками. Кроме того, при миофасциальной дисфункции или если есть вертеброгенный фара, как бы генез данного, данного болевого синдрома, то должны быть признаки вертеброгенного синдрома, о которых тоже уже было сказано, исправление всех тех миофасциальных нарушений, которые есть у пациента или, если по возможности, и если можно, конечно, каким-то образом не в фактор. То есть здесь идет и коррекция биомеханики позвоночника, лечебная гимнастика, и мануальные техники, техники после изометрической меры реакции, инактивация триггерных точек, рефлексотерапия. В зависимости от того, что необходимо для пациента в разных комбинациях, можно, в принципе, это все используется. И медикаментозная терапия, которая в первую очередь направлена на купирование болевого синдрома. Потому что, по сути, пациент приходит с болью. И боль его беспокоит, и он от врача в первую очередь просит помощи в избавлении от боли. Поэтому, конечно же, здесь будет, конечно же, при, учитывая, что боль может быть интенсивная, конечно, речь пойдет о медикаментозной терапии. Опять же, говоря о лечении, медикаментозном лечении любого варианта болевого синдрома, вне зависимости от генеза или локализации, мы говорим о том, что следует внимательно подумать о патофизиологии данной боли. Коль скоро мы говорим о тараколгиях, которые имеют миофасальный генез или вортеброгенный генез, то это, скорее всего, с точки зрения патофизиологии, либо ноцисептивная, либо ноцисептивно-воспалительная боль. Боль. Золотым стандартом, красной линией, там, как, в общем-то, можно назвать по-любому, но все-таки с позиции доказательной медицины для лечения ноцисептивной и ноцисептивно-воспалительной болевого синдрома, любого, опять же, генеза, используются препараты нестероидные противовоспалительные. Эти препараты имеют определенное действие, которое абсолютно четко ложится на все те механизмы, которые лежат в основе возникновения нососептивной боли, что, собственно говоря, и приводит к хорошему эффекту от этих препаратов. Мы хорошо знаем, что есть разные разновидности нестероидных противовоспалительных препаратов, знаем их пользу, знаем риски. Риски – нежелательные явления. И есть два, две группы, селективные и неселективные, те и другие имеют свою пользу, свои риски. Конечно же, назначая какой-то или выбирая нестероидный противовоспалительный препарат, мы всегда оцениваем риск польза. И всегда будем обращать внимание, первое, на то, насколько действительно обратимо возможно ингибирование цикла оксигеназа. Речь, конечно, в первую, в первую очередь о физиологической. Далее, насколько быстро оказывает препарат анальгетический эффект, насколько высок или невысок риск развития побочных эффектов и широта спектра дозировок для того, чтобы мы могли для каждого пациента подобрать индивидуальную схему введения и доз, и методов, и способов введения препарата. Ну, таким, в общем-то, всем этим требованиям препарат, который вам хорошо всем известен препарат Ксефакам, который действительно является неселективным ингибитором. Он в общем-то циклооксигеназы. Он, он оказывает достаточно мощное противовоспалительное, обезболивающее действие, но при этом по селективности стоит между этими двумя группами селективными и неселективными. И имеет короткий период полуведения, и значит дает возможность восстановиться физиологическое циц эффективен, ну, принос более боли, понятно, и имеет широкий спектр дозировок и э, способов ведения, опять же, для подбора индивидуальной схемы терапии. Но на сегодняшний день все равно мы хорошо понимаем, что время использования у пациента нестероидных противовоспалительных препаратов, оно значительно ограничено. При миофасальной дисфункции вообще считается, что там это все должно уложиться в буквально в, в 1-2 дня максимально просто убрать болевой синдром, ну а дальше уже лечить ту причину, которую породила такой болевой синдром. Поэтому на сегодняшний день все-таки в большей степени и фармацевтическая наука движется в сторону выяснения так называемых и выявления так называемых коанальгетиков, то есть препаратов, которые по сути может быть не имеют специфического а важного, ну, как бы первостепенного действия как анальгетик, но могут потенцировать действие анальгетических препаратов, в том числе НПВ, усиливать их действия и тем самым давать возможность нам сокращать сроки введения нестероидных противовоспалительных препаратов. Одним из таких препаратов, на сегодняшний день есть несколько таких групп препаратов, которые могут действительно по праву называться такими анальгетиками. И вот один из препаратов это препарат «Калтикан». О его репаративных способностях вы знаете, об этом я говорить не буду. А вот у него теперь были выяснены еще и энергетические возможности. Было доказано, что активация рединтрифосфат чувствительных рецепторов стимулирует ингибирующие эффекты на передачу боли в спинном мозге. И данное влияние на эти рецепторы и действительно, вот такой эффект, по сути, был подтвержден им. На, в экспериментально и в ряде клинических исследований, в которых было показано, что до, до, добавление уридина способствует более, знач, более значимому, более выраженному купированию болевого синдрома. Это еще одно исследование где нуклеотиды скомбинировали с витамином в 12 и тоже получили очень хорошие результаты в плане противоболевой терапии, что опять же было связано не только с репаративными, там тоже можно найти какие-то связи между репаративными возможностями колтикана и нормализацией э, функ, э, как бы функционирования периферии. Нервов, и, следовательно, уменьшение, там, может, нейропатического уже болевого синдрома. Но а вот по ноцисептивному, конечно, болевому синдрому, это через влияние на вот эти рецепторы. Ну, и еще в конце я бы хотела показать еще данные. Это не, это не новые данные, это данные были давно опубликованы, но, но, тем не менее, мне кажется, они от этого не потеряли своей актуальности. Это так называемый обобщенный опыт использования Келтикана на базе проспективной оценки более 200 тысяч амбулаторных карт и истории болезни цель этого проспективного исследования было несколько но ну, там было первое выявление как, на, как, при каких патологических состояниях наиболее часто Калтикан назначается это зарубежный это не наше, это зарубежные исследования потом при, какие дозировки наиболее адекватные более приемлемые потом длительность лечения и эффективность ну я не все не буду останавливаться, скажу только вот посмотрите пятерка лидеров пон, э, нозологических состояний патологических состояний при которых назначался колтикан люмбалгия, цервикалгия, синдром плечо кис, полинеропатия, невралгия. Понятно, да, что основная сейчас это болевые синдромы. Ну и дальше там по списку в том числе и другие болевые синдромы были. Но это лидеры. Дальше, в 89% случаев был получен эффект. Достаточно, то есть пациенты подмечали положительный эффект в результате лечения назначения колтикана в виде чего? В виде быстрого улучшения симптомов 69, 66%, улучшения качества жизни, у них это очень важным является, снижение потребности в анальгетиках. Более чем 50%, около ну, 50% пациентов в качестве положительного эффекта использования препарата назвали э, такой момент, как уменьшение использования анальгетиков. То есть использование колтикана позволило сократить сроки использования анальгетических препаратов за счет потенцирования анальгетического действия э, первых и тем самым, возможно, отказаться от аналогетиков вообще ну и быстрое восстановление трудоспособности это тоже в общем то очень важно. Ну и таким образом мне бы хотелось в конце сказать, что стратегически своевременно и адекватно сначала диагностики торакологии с выяснением тех причин которые ее породили, а затем последующее проведение комплексной медикаментозной не медикаментозной терапии с учетом всех аспектов позволит не просто оптимизировать терапевтические схемы и улучшить качество жизни пациентов, а действительно очень значительно улучшить прогноз для данной группы пациентов. Спасибо за внимание. Я уважаю.